Прошу я тебя обо Как и небо веселье звездами, Наполни друзьями мой дом. Пускай они все очень разные, Но я их безумно люблю. Я с ними по-братски и радости, И горести жизни беру. Я с ними по-братски и радости. Никто не спешит с приходите в гости, верные друзья, говорите толстым, гляньте в глаза и давайте вместе. из не стала Лучше мне, все равно И даже сам я не заметил Как ты вошла в мои мечты Ты не лезешь в как Кавалера красоты На женщин других не похожа Ты стала когда-то моей На женщин других не похожа Ласкаю тебя Ильгея, тебя дорогая. когда-то моей. Моей, а не просто прохожей. Ты стала когда-то моей. Моей, а не просто прохожей. Ласкаю тебя, любви тебя, дорогая. Что будет уже ты пропали? Ну ничего. я знаю, что мы завтра день рождения. они брали квитки при мне. Кого завтра день рождения? Тишина ніколи. Чому? Я хочу пісню заспівати. Є кого завтра? Сьогодні є. Вас сьогодні. Як вас звати, сьогодні? Валентина. Валентина. Для вас. Юрій Ревчинський, Павло Зібров, Валентин. Спеціально написали пісню. І сьогодні, дружненько заспіваємо і привітаємо вас з днем народження. Вам сьогодні, 18, бажаємо вам ще 10 раз по 18. З днем народження! Валичка! Для вас! Всі -всі!

Я вже стріло не подумав, що нам буде до на тому столі, що й і випадка. Як то буде класно і солодко. І за вийде. Ми прокинулися вже з піснею. Тому для вас, чоловіки, хай вона надихає на вечір, на хорошу ніч, на любов, злагоду, і щоб у вас тогі кашельки добре. Закрывались для вас песня. Здесь вот я люблю тебя на тело, очень смело написал. И с тех пор на подпись смело мне покоя не дает. Кто-то девушка в отеле, сколько лет ей где Измаил, 9 травма, я как раз процедила дорогу 5 лет назад. И ветеранов тоже было, 9 травня, 7 лет, 8 лет, И у нас была Янковская Лена, такая, такая очень интересная девочка, Валерина. Валерина, такая роспа, 73, 1, 74. Ну и плюс размер груди 4. Представляете? А что это молча? Побладируйте. Валерина, 4 размер груди. Это супер, да, у меня просто. Когда она танцевала, все приходили, вообще с окрестных Вот. И вот тут вот, а Ну, костюмчик уже новый. У нас был первый костюмчик. И тут 30 грамм закрывает только кое-что. И тут 20 грамм закрывает тоже что-то. Висюльки. И вот вы понимаете, все-таки дедушки стоят, 80-90 лет, и мы танцуем на телу. А хлопцы наши, музыканты, пошутили с девочкой. Они взяли, там корсет такой был сзади, они все там что-то поспиливали, не знаю, ставили один крючочек. А девочки передевается через номер. То есть там некогда смотреть, как она что натягивает, чик-чик-чик-чик. И вот она танцует нателлу-нателлу, тут посередине обрываются эти крючочки, падает корсет и красота такая са. Нателла! И она все вот так играет, конечно. Так с саксофонистом, барабаном. Мы, конечно, в диком восторге, но что мы? Дедушки ожили. Где рано и понимаете? Они в вроде плохо, там что-то болит, ничего не болело, все нормально, правда, две скорых убрал, несколько дедушек, они кричали, нет, не надо укола, не надо, мама писала рам, да, я рам, выпить, то есть они так шок, что выпить Было. Ну, она смотрит на меня, что делать, что делать, Павел Николаевич, да, надо бежать за кулисы условные, или я кричу в микрофон, за нами Харьков, нельзя бросать, понимаете, да? Она поняла, и так одной рукой только мац, и там одной рукой работает, трой мац, но все равно же одной прикрывается, понимаете, да? Неописуемые конечно, вышел мэр Миста Изюма после концерта, вручил ей конверт 300 долларов. Я тоже 100 доплатил за это мужество. Так что, да, давайте поаплодируем. Павел Петров, я буду дальше занимать ваше время. Очень много было связано с Натальей. Интересно. Уже на 10-м 5 я его просыл и молился, я просил, и просылся. Юра, больше не, просил, не пиши, потому что умру от смеха. Но получилась неплохая песня. Я свою тещу очень люблю и советую вам любить. Свою я люблю, потому что я ее видел в жизни за 15 лет всего три раза. Для вас тёщи на блины песня. Для вас тёщи. That's your... В этой жизни я ничего не значу.